Но, знаете, очень увлекательный процесс. Когда вот стало получаться уже, когда ты что-то понимаешь и видишь результат своей работы, прям сидишь, радуешься. 4-й узел уже Я закрепился. Вот своим ученицам говорю, когда они начинают переживать, что у них что-то получается неровно, я им говорю, что у каждого человека есть свой почерк. Кто-то пишет определенно с наклоном вправо, кто-то влево, кто-то ровненько, кто-то не очень ровненько. Но этот почерк, он как бы дает характер, показывает характер человека, да? То есть мы же все разные люди, и почерк у всех разный. Поэтому я говорю, не надо ни на кого равняться. Какие у вас получились узелочки, такие получились. А зато свои. Зато свои, да. И потом любой что-то, какой-то не получившийся момент можно обыграть. Даже если мы что-то красим, с детишками рисуем, если какая-то клякса куда-то упала. Значит, так должно быть. Нет, мы его обыграем. Допустим, вот ребенок раскрашивает футболку, и у него упала клякса. Что мы делаем? Мы эту кляксу берем и зарисовываем там сердечко, звездочку, солнышко, и как будто так и надо. Да. Ну и потом есть такое выражение: я художник, я так вижу. Да. Что хочу, то творю, да. Так, а я забыла, как считать, вот у меня 8 есть или По нет? перемычкам считай. Вот раз, вот два, да. 3, 4, 5, 6, 7. Еще Ну, у тебя один. получилось 7,5, еще половинку одну надо сделать. В одну сторону, а я забыла в эту какую? сторону. Вот перемычка снизу, поэтому Тогда вот в так, эту да? сторону, да. Вот так вот. Очень интересный процесс. А вот твоя самая большая работа из макраме — это вот Да, кресло-гамак, да? Да, кресло-гамак. Я сейчас, кстати, приступила к другой, не менее масштабной работе. Я плету арку макраме. Куда? Ну, ее можно для фотосессии использовать, для свадеб. Вон оно что. То есть можно еще монетизировать это увлечение, да, потом сдавать в аренду. Ну, да. Причем материал этот лежал еще дольше, чем тот. Я тоже к нему. Вот видишь, творческий человек, ему же нужно вдохновение. Да. Если нет вдохновения, то и рука не лежит. А как только появляется вдохновение... Идеи сразу, все появляется. Да. И время находится. И время находится, ты права. А то обычно все, наверное, на полочку откладываешь, а тут все сразу появляется, да? Вот меня многие родительницы, ну и мои подруги спрашивают, как вы находите время? Вроде бы в сутках тоже 24 часа у каждого человека, да? Но вот так вот успевать, там, это же нужно время, ну, вечером сесть, все свои дела сделать там и так далее. Я говорю, вот если есть вдохновение, вот найдется время, действительно, как ты сказала. А так ты будешь сама себе находить. Да. Какие-то... А так ты будешь просто побыстрее посуду помоешь, побыстрее там всех покормишь, не будешь там, ну, на что-то другое тратить свое время, а будешь это использовать с пользой. Ну вот в твоей студии очень много, да, вот подделок, да, каких-то арт-объектов, да. Мы вот видим лепесточки, да, очень красивое голубое панно, да, вот на деревянном. Тоже, по сути, затрат-то не так много, да. Палочку в лесу Я нашла, тебе, да? мало того, я тебе скажу, что такие работы делаются из остатков. А, это из остатков веревочек. Вот, допустим, я сплела большое панно, у меня остались остатки, и я сделала из них лепесточки. Лепесточки, вот такие, да. Вот кашпо для маленьких растений мы видим, суккуленты, да, многолетники. Можно на вазу чехольчик сделать, да. Да. Что еще? Вот эти цветы. Здесь вот красивое у тебя древо жизни. Это уже немножко с сакральным каким-то значением, да. То есть это как оберег. Как оберег, точно. Ловец снов — это тоже у нас сакральная, да, тематика. Да. Ну, очень много идей можно сделать сегодня из макраме. Да, можно подушку оплести, можно тапочки оплести, рюкзачки и так далее, сумки. Идей очень много, да? Все. Все. Вот мы сплели, получилось у нас 4 цепочки. Так, давай здесь немножко добавим. Потому что, видать, здесь было туго, а там у нас более посвободнее. И то есть можно добавить? Да, и все они у нас должны быть на одном уровне заканчиваться. Здесь хорошо. Вот, и здесь еще одно. Вот. То есть теоретически тут не должно быть все так строго идеально. 8 штучек, значит 8 узелков. Нет, иногда можно и 9 добавить, да, немножечко. Вот, смотри.
Мы сплели, значит, 4 цепочки по 8 квадратных узлов, по 9. И сейчас нам нужно отступить 5 сантиметров. Можно использовать для этого линеечку, можно сантиметровку. Вот 5 сантиметров отступаем и опять делаем квадратный узел. Один, да? На каждой цепочке по 2 квадратных узла. 2. А тут я уже как профессионал своего дела сделаю. 5 сантиметров, где-то здесь. Это мы сейчас уже приблизились к центру нашего подвесного кашпо. 5 сантиметров и из головы вылетело уже, где это было. Ты можешь ориентироваться на мои. Вот. Все понятно. Ты делай вот эти, а я вот это. И сейчас мы сделаем один моментик такой, который придаст нашей цепи совсем другой вид. Это такая, одна такая есть хитринка. Вот у кого дача, у кого терраса есть, у кого есть беседка, очень красиво смотрится, особенно если несколько, и там цветы растут живые. Да? Вот подвесные кашпо очень смотрятся красиво. Красиво, да? Да. Ну и, и на балконе можно повесить. Да, а можно же потом, знаешь, как бы и размеры сделать побольше, поменьше, да, и получается. Вот, допустим, вот это у нас кашпо, это у нас специально для маленького горшочка. Потому что вот это у нас центр, это начало, и это у нас само место, в которое помещается какой-то сосуд, да? Если, допустим, здесь вот 2 у нас, если ниже опуститься, если у нас ниточка будет подлиннее, тут у меня просто нитка закончилась, и мне пришлось обрезать, то, соответственно, здесь получается, у нас уже можно будет поставить вазу какую-то повыше. То есть чем выше ты вот эти, чем больше ты делаешь вот таких вот цепей, длиннее. Что-то, мне кажется, нет, что-то нормально. не пошло. Вот тут правильно. Да? Да, и вот тут еще сделай. Ой. Так, пока ты там делаешь, давай я об этой расскажу. Хорошо. Об этом моменте. Нам нужно сейчас отступить 3 сантиметра и сплести еще таких же 2 квадратных узла. Но мы сейчас, смотри, мы меняем центровые с боковыми местами. И делаем такой же квадратный узел. Тут самое главное фокус внимания не потерять. То есть поменяли ниточки. Вот смотри, поменяли ниточки, и уже узор другой. Другой, вот здесь поменялось, да. В этой части, да? Также делаем 2 квадратных узла и повторяем так 2 раза. Это мы сейчас делаем центр. Потом мы спустимся, и там надо будет отступить еще несколько сантиметров и сделать также по 2 квадратных узла, но уже эти цепочки объединив между собой. А вот, Юлиан, а можно ли макраме, вот эти все узелки, вот как ты говорила, что ты обучалась онлайн, самостоятельно можно вот познать это? Как вот вязание же, там, допустим, ты смотришь, тебе дают указания, да, там, изнаночная, не изнаночная, да, и вот самостоятельно, или все-таки нужен человек, чтобы объяснить? Да, вот в принципе любой технике можно научиться через интернет, да, но иногда бывают такие моменты, когда нужно все равно, чтобы кто-то тебе показал. Ну, во-первых, сколько сантиметров нужно отрезать, это тоже очень важно. Если ты отрежешь чуть больше, чуть меньше, то уже либо у тебя слишком много остатков останется, да, либо у тебя уже будет не хватать. Вот, потому что на каждую работу нужно рассчитать нужное количество отрезков. Это очень важно. А так сама ты это не сделаешь. Да, то есть все равно нужен человек, да? Да. Который подскажет. А если говорить все-таки о дороговизне этого увлечения, вот такие подобные нити, они дорогие? К примеру, вот, допустим, шпагат, в нем вот 100 метров. Он стоит где-то в районе 520, там, 550 рублей. То есть 500 рублей в среднем, и это 100 метров. Из него, из 100 метров, что можно сделать примерно? Вот такое кашпо хватит? Да, вот для этого кашпо у нас даже меньше получится метров. Даже можно будет сделать, наверное,
3. 3 кашпо из Да. вот такой Да. бобины одной. Мгм. Так, хорошо. Так, сейчас отступаешь, ну, чуть-чуть поменьше, чем здесь, где-то 3. Мгм. Но уже меняешь. Да, да. Все Так, верно, всё. все верно. И опять 4. И опять, да, 2 четверочки. И так 2 раза. Хорошо? Ты пока делай, а я тут. Вот. Ну, также еще вот эти макраме можно украшать различными деревянными бусинками. Можно продеть, да? Можно также золотые трубочки поставить для то есть украшения. добавить, да, Можно вот, элементы допустим, какие-то. если бы у нас с тобой сейчас были трубочки, можно было их сюда вдеть, Мгм. они бы тут остались и придали бы некий шарм нашей работе. Вот. Ну вот, допустим, я еще до того, как макраме научилась плести, да, я вязала крючком из трикотажной пряжи. Вот. Макраме, конечно, это такое дело, которое с собой не возьмешь в машину, не возьмешь куда-то там какое-нибудь место общественное. То есть тебе нужно место рабочее, стол, да, и Пространство, пространство, да, чтобы было. Как будто бы что-то Отлично. Нет, отлично, правильно. Еще раз такой Да, же 3 еще раз опять повторяем. Мгм. Так, опять вот это делаем. Так. Так, вторую цепочку я уже сплела и приступаем к 3. А ты делаешь 4. Но все равно вот мы делаем вроде одну и ту же технику, один и тот же узел, но у человека, у которого рука набита, все аккуратненько, гладенько и все дела, а у человека, который делает первый раз, вот как ты говоришь, он своеобразный, да, узел? Да, Все равно это приходит со временем, да, правильно? да. Чтобы прям все идеально было. Тут, видишь, тоже нужно контролировать натяжение, чтобы не было слишком туго, иначе он просто у тебя пропадет, не будет виден. Вот. И либо слишком слабо. Нужно найти такую золотую середину. Это все с опытом приходит, не волнуйся. Так, погодите, как кажется, вообще что-то не то, как будто опять сделала. Вот смотри, просто она у тебя закрутилась. Да. Да. А так все правильно. Вот. Чуть-чуть подтяни ее сюда. Мгм. А здесь слишком длинная у тебя. И в принципе сразу видно, что что-то не то, да? Все? Здесь, а все один Ты узел правильно или два? сделала. Сейчас Еще второй. один. Мгм. Еще один. Ты правильно сделала. Так. А я уже заканчиваю здесь. Мгм. И сейчас нам надо будет еще ниже спуститься, отступив 15 сантиметров. Мгм. И сделать еще по 2 квадратных узла, но уже объединяя цепочки между собой. То есть сегодня у нас все на квадратном узле. Мгм. Есть еще репцевый узел. Мгм. Посложнее, да? Да, и полуузел. Так. Так, 15 сантиметров. Это вот это место, через него мы будем просовывать наш Мгм. горшочек или вазочку. Еще я видела, детишки сейчас плетут это, чехлы для сотовых телефонов, да, тоже? Да, можно для бутылочки, ну, с водой Да. сплести. Вот смотри, мы сделали 4, Мгм. да, 4 цепочки. Мгм. Они у нас автономные. Мгм. А сейчас нам нужно их объединить. Мы берем 2 нитки от одной цепочки, Мгм. 2 нитки от другой цепочки. Рядом стоящим, чтобы она вот так вот лежала в одном направлении. У тебя она получается вот так. Мгм. Мгм. Вот смотри, отступаем 15 сантиметров. Ну, это примерно вот столько. И плетем то есть 2 квадратных общих узла Мгм. с каждой цепочки. И тем самым мы их объединяем. Здесь уже перекручивать ничего не надо. Мгм. Просто делаем 2 квадратных узла. 2 квадратных узла здесь. Также здесь. То есть у нас уже в круг, да, идет по кругу вязание. Мгм. Смотрим все, что было на одном уровне. И мы уже заканчиваем. Мгм.
поначалу, вот когда только-только я начинала, мне было очень сложно. Значит, где я вправо пошла, где я влево пошла, а потом уже, знаешь, это все до автоматизма доводится. Вот. И последнее вот это надо. Давай я соединю. Ты вот эти подержи. Так, тут очень важно, чтобы они смотрели в одну сторону. Так, и следующее мы отступаем еще раз. Еще, получается, 5 сантиметров отступаем. Еще 5 уже сантиметров. Поменьше, да? И опять уже с это соединяем уже вот эти вот между собой цепочки. Каждый раз мы их вот так вот чик-чик-чик-чик объединяем. Ну да, чтобы у нас закрылось. Потом, вот так вот. Кругляшок получился, да, такой. Куда вставить такой кашпо потом. А мужчины приходят на мастер-классы или мальчики по макраме? По макраме мальчики нет. Но мальчики приходят иногда, говорят, научите меня, пожалуйста, шить. Или вязать крючком. Да. Причем без стеснения, абсолютно. На полном серьезе, да. Мальчишки ходят, да? Ну это здорово, да, а почему бы и нет? Да, ну для мальчишек у нас своя программа есть. Мы и мыло с ними варим, и на футболках рисуем, и валянием занимаемся, и витражом. Ну то есть и слайми там делаем, то, что популярно. Чем бы дитя не тешилось, лишь бы оно не плакало. Да. Иногда я вот каждый раз думаю, что сейчас вот ребенок придет и скажет, я хочу то-то, то-то, то-то делать, что я думаю, сейчас что-нибудь скажет мальчиковое, ну там из глины полепить. Я сейчас правильно в эту сторону пропускаю или нет? Нет, да? В ту направленную. Вот сейчас надо было вправо, наоборот. Куда вправо? Вот сюда? Я не понимаю, где право, где лево. Нет, правильно все. Правильно все, окей. И сколько тут? 2 сделали? Да, уже? 2. Всё, да? Так, теперь вот, получается, мы вот так смотрим. Теперь вот это отсюда 2 с края и отсюда 2. Так. А я, получается, вот здесь делаю. Все, у нас мы сужаемся. И мы уже заканчиваем. Вот эту сейчас одну сделаем, и все. И в самом низу, так же, как и в самом начале, делаем узел капуцин. Капуцин. Самый легкий, по-моему. Да, и потом это все щеточкой расчешем, и будет у нас такая бахрома снизу. Так, все. Одна бабушка приходила, и она попросила сделать основу для перекидного календаря. Да ты что? Да. То есть такой, да, видимо, old school тоже, да? Да. То есть у нее календарь есть, который вот отрывается листочки, да? Отрывной календарь. И ей нужна была основа. На палочке, да? То есть она хотела? Да. Очень интересно. Мне пришлось придумывать дизайн. Но зато, наверное, потом какое восхищение у нее было, да, когда она очень получила? довольна, да. Вообще пожилые люди тоже приходят, и им нравится вот именно вот макраме. Так, все. Мы закончили, и нам нужно сделать, где у нас второй отрезок? Узел капуцин. Вот он. Держи. Так, также смотри, сделали петельку. Петельку. Здесь отступаем также 5 сантиметров. И вот этот вот узел капуцин, он будет у нас как будто ножка, на котором будет стоять наша ваза или горшочек, да? Так, делаем узел капуцин. Оставили здесь небольшой кончик. Сделали петельку, свободную специально, для того, чтобы потом можно было продеть кончик, да? И начинаем наматывать туго. 1, 2, 3, 4, 5. Слишком короткую не надо делать, и слишком длинную тоже. Слишком короткая может распуститься, а слишком длинная будет некрасиво смотреться. Вот когда у нас осталось совсем чуть-чуть, мы кончик продеваем через эту петельку. Вот. И верхний кончик тянем. Здесь уже посильнее. Все. Он вот сюда зашел и уже не распустится. Здесь уже прям вот так вот, не боясь, смело отрезаем. Нам нужно решить, какая у нас... В принципе, можно ориентироваться по самым коротким ниткам. Можно даже подлиннее сделать. Давай вот так сделаем, чтобы слишком сложно не бахрома не расчесывать, да? Вот это вот
короткие можно выкинуть, из них уже ничего не сделаешь, да? А вот, допустим, из этих остатков можно сделать те же самые листочки. Да, то есть ничего. Да, ничего не, Не безотходное выбрасываем. производство, ничего не пропадает. Так, теперь смотри, мы берем вот такую специальную щеточку. Если нет такой щеточки, да, ну, она продается в А мне обычных кажется, это же магазинах. для животных, нет? Да, для животных. Мгм. И начинаем с концов, так вот, ее Раз. распушим. Да. Мгм. Она потихонечку выравнивается, видишь? Мгм. Если у вас нет такой щеточки, можно использовать обычную расческу с маленькими зубчиками. Либо просто ручки и вот так вот по каждой ниточке сиди и распускай. Ой, да? это очень долго. Это очень долго. Вот так вот, со всех сторон. Вот видишь, некоторые вытягиваются, мы их потом в конце подрежем, Мгм. подровняем. Вот. Также делают и кисточки. Кстати, знаешь, держатели для штор делают в технике Да-да-да-да. макраме. Всё. Вот. Нам нужны максимально острые ножницы, да? Я вот даже иногда, когда бахрому подстригаю, сын говорит: мама, ты как парикмахер. Потому что там нужно под определенным углом вот так вот долго отрезать. Все. Наше подвесное кашпо готово. Вуаля. Вуаля. Нужно проверить горшок. Давай большой поставим. Большой, Мгм. давай большой. То есть Так. смотрите, что у нас получилось. Такая вот длинненькая, да? Мы здесь расширяем. Поставили наш горшочек. Нашли, где у нас узел капуцин, как будто ножка, центр Ага. тяжести. И держи. И вот, тут поправлю. И вот у нас такая красота получилась. Красота. По мне так целое произведение искусства. И что интересно, что мы сделали ее буквально вот за полчаса. За полчаса, В две да. руки, да. Да. Красота. И обратите внимание, если мы сюда маленький горшочек поставим, он тоже будет здесь стоять. И если даже повыше поставим здесь, тоже будет хорошо смотреться. Вот. Вот такое подвесное кашпо получилось у нас. Юлиана, спасибо большое за потрясающий мастер-класс. Я надеюсь, что кто-то из наших телезрителей, посмотрев на все это дело, либо захочет записаться на мастер-класс, либо попробовать повторить это в домашних условиях. Конечно, макраме – это такой мир, да, где вот прям каждую деталь надо знать. Но по сути мы сегодня изучили только один узел квадратный. Ну и капуцин, да, вот этот. И у нас все получилось готовое кашпо, дорогие друзья. Творите, созидайте, ищите себя в любом виде творчества. Ну а самое главное, конечно, главное, чтобы это приносило всем удовольствие. Ну а мы не прощаемся, увидимся скоро. До новых встреч!